Повсюди я віжу війну, війну, війну. Тільки війну. В моїх ушах гудять, рвуться снаряди. Чи-то знакомі голоса мене зовуть, і я бігу їм навстречу, натикаюсь на пустоту. Повсюди на пустоту. На пустоту. Я устал. Я очень устал. А может, я нездоров? Нет, вы здоровы. Совершенно здоровы. Но у нас после войны прошло 17 лет. И вот именно этот период жизни временно ушел из вашей памяти. Временно из-за травмы. Ведь мы нашли вас у крыльца нашей больницы полгода тому назад, ночью, одного. Искалеченного. И нужно было просто спасать вашу жизнь. Жизнь! Вот все, что я могу сказать. За что меня искалечили? Ко мне вернется память доктора? Да. Да, вернется обязательно. Что мне делать? Жить. Жить. У вас все впереди. Вы один, сам, сможете побороть свою судьбу. Пройти через боль, через любовь. Я уверена, что вы справитесь. Простите меня. Больные ждут. Нарисуйте мне дом, да такой, чтобы в масть козырную, лучше бы в бубну. В доме том укажите место, где бы упасть и заснуть, и не слышать зов глашатаев трубный. Нарисуйте мне дом, да такой, чтобы жил, да такой, где бы жить не мешали, где, устав от боев, снова силы копил, и в котором никто, и в котором никто никогда бы меня не ужалил. Я бы сам, да боюсь, не сумею, не найти мне никак эти полутона по дремучим лесам. Все скачу на коне я, и в холодном поту через день пробуждаюсь от сна. Нарисуйте очаг, хоть на грубом холсте, на кирпичной стене, только чтобы тянуло. Нарисуйте же так, чтоб кулак захрустел. Из холодных ресниц теплым домом однажды подуло. Я бы сам, нету красок заветных, знаю лишь,
только две, их сжимаю рукой. То бела полоса, то черна беспросветна. Рассинить бы, да нет, у меня акварели такой. Нарисуйте меня до такого, чтоб крик, чтобы мама моя не боялась за сына. Нарисуйте меня журавлем лишь на миг. Я хочу посмотреть на людей, я хочу посмотреть на людей, я хочу посмотреть на людей с высоты журавлиного клина. Я бы сам, да я бы сам, да ломаются кисти, только грифу дано пальцев вытерпеть бунт. И летят, и летят, и летят в небеса, в облака поднимаются листья этих нот, горьких нот, облетевших с разорванных струн. И летят, и летят, и летят, и летят в небеса, в облака поднимаются листья этих нот, горьких нот, облетевших с разорванных струн.